В Киеве обсудили будущее оккупированного Крыма и искали пути к деоккупации. Представители фонда Конрада Аденауэра и члены Меджлиса приняли участие в конференции «Оккупация Крыма. Итоги, состояния и прогнозы». Эксперты Майдана закордонных справ представили исследования жизни на полуострове в условиях санкций и блокады. Вже ясно, що в Криму не буде ніякої промисловості, крім оборонно-промислового комплексу. В Криму не буде ніякого туризму, в Криму не буде малого бізнесу. Ніякого економічного майбутнього в Криму немає. Все больше у жителей Крыма возникает проблем, а где найти работу. И та работа, которая более, скажем так, привлекательна с точки зрения заработной платы, в выборе предоставить ее крымчанину или предоставить ее гражданину Российской Федерации, который приехал с материковой России в Крым, гражданин Российской Федерации с материка уже имеет приоритет. То есть жители Крыма – это как бы люди второго сорта. Одним із надефективних ключів щодо повернення Криму під суверенітет Української держави – це є переформатування статусу автономії, надання йому статусу національно-територіальної автономії як форми самовизначення кримськотатарського народу.